Ради такого завтрака можно и на полчаса раньше проснуться. В миску вбиваем 3 яйца, добавляем 250 миллилитров молока с солью, перемешиваем. Добавляем муку, 200 граммов муки, заранее смешиваем с разрыхлителем. Также в тесто добавляем кусочки помидор и рубленый зеленый лук. Теперь выпекаем блинчики. После того, как блинчик перевернем, на одну половинку выкладываем натертый сыр и накрываем второй половиной. Так поджариваем с двух сторон. Получаются очень мягкие воздушные блинчики, а сочетание помидор с сыром – это нечто.